Добрый вечер, уважаемые телезрители! В эфире программа ⁇ Мужской разговор ⁇ И я и ее ведущий, Валерий Малов. Первая программа в новом наступившем 2015 году. Ну и как нам советуют диетологи, как советуют э, тренеры по фитнесу, все нужно начинать постепенно. Поэтому я предлагаю сегодняшнюю программу тоже постепенно от праздника переходить к серьезным каким-то вопросам и проблемам. И поэтому сегодня гость студии, я бы назвал эту программу «Встреча с Дедом Морозом без бороды», многолетний Дед Мороз, руководитель театра студии «Спартак» Сергей Богомолов. Здравствуйте, Сергей, здравствуйте, здравствуйте уважаемые телезрители. Добрый вечер. Праздники отшумели, отгуляли, в этот праздник тоже пришлось встречать Деда Мороза? Да, я немножко работал в этом году в Москве, правда, повезло всего два мероприятия было 29 и 31 в новогоднюю ночь. Да, побыл Дедом Морозом. Ну, какие-то корпоративы или. Да, вот 29 я прямо вот отсюда улетел с эфира, и по прилету через час уже вышел. Ну, Дедом Морозом там особо не надо, там ничего ни текстов нет, уже все готово было. Да, буквально 15 минут. И потом в новогоднюю ночь также у своих друзей в ночном клубе отработал. Деда Мороза и со мной еще две девочки ездили, да. Они здесь с да. курочки, да. хорошо. А, Сергей, а вот как говорят, вот приближение Нового года, вот это вот постоянно, что выступаешь, нужно выходить, не обидно, что семьей редко удается встречаться. Или семья уже привыкла? Ну да, я же уже такой достаточно взрослый. Да, и у нас дети уже выросли, они живут да, в других местах, в других городах, поэтому просто по телефону поздравили и все. Ну, у меня уже по многолетней привычке и по традиции, наверное, ну лет 12, а может больше, мы в новогоднюю ночь все время работали перед Новым годом. Хотя сейчас стало гораздо меньше работы, поскольку, ну и мы стареем, и новые приходят, и артисты, поэтому они занимают там нашу нишу. ничего страшного, мне хватает того, что есть сейчас. Ну вот сейчас ты Дед Мороз в основном уже для взрослых товарищей или для детей тоже приходится? Нет, для взрослых. Но вот наш коллектив для... взрослый. И, да, да, да. ну, бывает иногда, даже и по заявкам работаем, если звонят, там можете приехать, можем приехать и поздравить. Но в основном у нас, да, взрослые программы и взрослый репертуар. Понятно. Ну а какие-то вот курьезные случаи или что-то такое вот можно вспомнить за долгую Дед Морозовскую судьбу? Так вот самый курьезный случай как раз в этом... В этом году, году и произошел. Так. И вот я ехал и думал, что ну, помогу своим друзьям, поработаю э, дед, Дедушкой Морозом. А получилось так, что у них э, в их заведении не вышел гардеробщик, там какой-то восточный товарищ. И они попросили тоже: вот выручай, Серега, там побудешь. И я быстренько прошел курсы гардеробщиков, да, и поработал. Ничего, ничего страшного, вот, наверное, это самый курьез. А так, ну, просто очень много было. Я не знаю, там, насколько они курьезы, но было очень много случаев. Там вот я даже в прямом эфире рассказывал, когда приходили в какой-то очень респектабельный дом поздравлять. И нам сказали, а вы бахилы с собой не взяли? Мы сказали: нет, ну тогда снимайте обувь. Да, мы так подумали, со Снегурочкой переглянулись. Да, и говорили, а может, и шубы снять тогда? Ну, как-то все решили. Но в основном смешные случаи. Но они часто бывают смешными, когда вот только-только -про происходит уже вот этот. Потом как-то оно немножечко забывается. Хорошо. Э -э ну вот, э Дед Мороз это э родился из-за того, что вот выбрал эту стезю, вот связал свою жизнь и судьбу с театром Спартак. Или сначала был Дед Мороз, потом? Нет, потому что я самый старший. В нашем коллективе а остальные младшие и намного младше. И естественно, Дед Мороз. Хотя я вот зато ростом маленький не удался, но мне казалось, что может быть, это и наоборот посмешнее будет. А те молодые артисты, ну да, которые еще у нас принимают участие в наших мероприятиях, но не совсем молодые. Там 20 лет это еще не Дед Мороз. Хотя вот Саша, мой соведущий, он и с детства играет. Ну, видимо, потому что большой, да, да. да ну, мне просто получилось, потому что у нас некого не было. Старший, там, здоровший меня пришлось играть Деда Мороза. Понятно. Ну, а теперь немножко об истории Театра «Спартак». Как О, что началось, как зародилось, откуда, откуда корни растут? В 1985 году началось все с комсомольской самодеятельности. Там, ну, да, вот вы, наверное, помните, что такое да, комсомол, партия. Конечно. И вот в ту пору я работал на стройке в управлении автотранспорта обыкновенным водителем. Вот. И у нас среди водителей вот такая команда и собралась. Вот ребята были очень веселые, находчивые. И там вот в ту пору там были семинары, комсомольские турслеты, КВН какие-то. Да, и вот надо было, ну, чтобы самодеятельность, там, что-то там, какую-то песню спели, станцевали. Вот оттуда и пошло. В 1985 году э, вот, комсомольская молодежная, э, знаю, бригада, там, коллектив, вот, собрались, сыграли где-то там КВН, по-моему, СУПП, вот приняли участие в концерте, посвященном Дню работника автотранспорта в октябре. Ну и потом как-то не захотели расставаться. Потом следующее мероприятие, потом еще какое-то, и все. Название театра «Спартак» вообще не знаю, откуда появилось. По-моему, флаг был какой-то красный с полосой и со значком «Спартак». Потому что очень часто спрашивают... А, то есть от болельщиков, да, «Спартак»? Да не, не знаю даже. даже. Вот. Кто-то потом пытался сказать, что да это вот Спартак вождь восставших рабов, и вот вы там какие-то там поперечные. Да нет, мы ни о чем не думали, вот назвались почему-то так, а потом уже менять на более модное, какое-то подходящее название, да не хотелось. Ну, Спартак и Спартак, а сейчас уже поздно, 30 лет. Там, причем театр Спартак как-то и звучит-то не очень, что театр вроде бы от культуры, а Спартак от спорта. Ну, раз так получилось, ладно. Понятно. А какой на сегодня коллектив при численности? Ну, концертный коллектив, э, ну, человек, человек 12, там, ну, может, там, 13-14. А для того, чтобы делать, вот, ну, работать где-то на свадьбах, там, вечерах, юбилеях, корпоративах, бывает четвером, бывает в пятером, бывает в шестером. То есть все зависит от репертуара, то, что ну, люди заказывают, просят. И, ну, и, наверное, и от цены то же самое. Потому что сейчас времена нелегкие, и людям хочется ну, что-то получить при меньших затратах. Ну а концертный, то есть, это вы готовите какую-то постановку, да, которую вот показываете зрителям? или… Ну вот сейчас у нас 4 концерта в год проходит. Это в апреле, вот как всегда, это наша годовщина. Потом в июне, в октябре и в феврале. Вот. Больше, ну, по-моему, 5 раз, один раз в году было а так Четыре в основном, ну, бывает три. И принимают участие те, кто хочет. Вот у нас завтра начинается уже подготовка к февральскому. Это 14 февраля будет концерт в честь Дня Святого Валентина. И все очень просто и демократично. Я обзваниваю всех и говорю, ребята, привет, ну что, вот 14 у нас следующий концерт. И все говорят, какие у них планы. То есть, кто может, кто не может. И уже исходя из вот тех людей, которые могут принять участие, и репертуар готовится, ну за 30 лет накопилось очень много естественно мы не можем обновлять его каждому концерту вот и мы ну, можем какой-то один блок на минут на 15 новый сделать там на каждый концерт бывает что вообще концерты только из из старых номеров ну по-разному и сейчас тем более стало и писать тяжелее ну не пишется бывает тем более у нас нет большого количества авторов и уже э, мне кажется что примерно одни и те же шутки примерно там одни и те же песни ну, тоже не переживаю. Зритель сам выберет. Если они ходят на концерты, значит, им нравится. А площадка ваша вот концертная, где вы выступаете с концертом? МДК строитель. МДК -строитель. Да. Ну, потому что она самая удобная для нас. Мы же все здесь опробовали, почти везде играли. И в театре перед, и в ДК УХК. Но оказалось, что вот эта клубная система, когда люди сидят за столиками, и смотрят на нас. Вот она для, и для людей оказалась такой самой демократичной, самой подходящей. Ну, а мы уже смирились. Потому что если раньше хотелось бы, ну, конечно, театр, 600 человек, это так здорово. Мы лет, лет 7-8 где-то в театре оперетты да, отработали, ну, и это какой-то статус. Ну, не знаю, может, помоложе были, нам было так, это все здорово, интересно. О, театр оперетты, там мы вот такие раз такие. А сейчас уже спокойно, если есть возможность где-то, ну, высказать, там, то, о чем ты думаешь, то, о чем поешь, и люди на это идут. Ну, спасибо, ДК-строитель, что они предоставляют вот нам свою площадку. Замечательно. Сергей, а коллектив, он вот как 30 лет зародился, уже сколько раз поменялся состав? Или приходят уже с детьми, или что-то? Нет, ну вот первый состав те, которые вот в 1985 году пришли, конечно, из них уже таких боевых артистов никого не осталось. Вот может быть на юбилей, на 30-летие э, Николай Суханов э, примет участие, и Клавдия Викторовна Бельцева, те, которые вот именно стояли там у самых истоков. Да, то есть, ну, опять так же и будет по той же схеме. Всем будет предложено, и вот сейчас, пользуясь случаем, я всех тех так называемых ветеранов театра «Спартак» приглашаю, кто хочет принять участие в юбилейном концерте в апреле 2015 -го года, все, звоните, да, или я вас найду. Если есть желание хотя бы выйти там 10 секунд на сцене, побыть и почувствовать себя членом этого коллектива, пожалуйста, мы будем только рады. Ну а так вот сменилось, ну, наверное, 3, 3 ну, может быть, 4 состава, да, и те последние, которые пришли, вот уже они лет 12, и, ну те, которые долго, а есть же кто-то приходит буквально один-два концерта, там, ну, может год продержится и по каким-то причинам объективным или субъективным уходят, ну, что их считать? Ну, а тебе самому, чтобы вот таким коллективом руководить, вот выбрал ты, сам говоришь, был водителем, спортсменом, mm -hmm. я знаю, был активистом комсомольским, то есть вот какое-то театральное образование дирижерское получил? Да, вот я в свое время в 86 году меня мои старшие товарищи, вот Клавдия Викторовна Бельцева и Андрей Третьяков, вот, ну не то что заставили, а так настоятельно порекомендовали, иди отучись хотя бы. И я пошел в Свердловское областное культурно-просветительное училище, да, я даже не помню, что как там отделение называлось, ну не театральная режиссура, а что-то такое более общее. Ну, мне нравилось, правда, учиться было не тяжело, потому что вот все, чем я занимался, а это сейчас мне теорию преподавали и просто рассказывали, как все это делать правильнее. То есть мне было легко, для меня эта игра была такая, я три года пролетели сказочно быстро. Напомним еще даты, то есть вот 14 февраля состоится традиционное выступление в ДК «Строитель», а в апреле вот это вот юбилейное, посвященное юбилею, видимо, что-то грандиозное. Я сейчас не знаю, надо как-то все по очереди, а, просто раз в февраль. То есть сейчас мы говорим да. про февраль. Ну а про апрель у меня тогда предложение. Может быть, мы пригласим сюда несколько человек из театра Спартак и сделаем уже более такое грандиозное что-то. Тем более, там, 1 апреля, День смеха где-то будет рядом. Вот где-то выберем так, эту дату. Пожалуйста. И, я есть, сам буду очень рад, если. Вот... Предло предложение театра… Театр Спартак поучаствовать в телевизионном каком-то шоу, нашем Новоуральском. Пожалуйста, если пригласите, буду очень рад. Ну, вот и нет. мне бы хотелось, чтобы это вот, ну, вот те, кто уже лет 15-20 назад да, выходили на сцену, и они бы сказали, потому что ну, те, которые сейчас вот со мной ребята, я и так прекрасно знаю, что они думают обо всем об этом, а вот ветераны, я бы с удовольствием послушал. Вот, вот, вы бы также им задавали вопросы, и мне было интересно, а что они будут. Хорошо. Но ну, отвечать. будем считать, что договорились. Ну и в заключение по традиции я предлагаю обратиться к нашим телезрителям и поздравить их, наверное, с наступившим Новым годом, что-то пожелать и пригласить Сергей. Да, я от всей души поздравляю всех жителей нашего города, именно нашего города. Я вырос в этом городе, и вот Сколько бы я ни пытался куда-то уехать в большие города и стать там москвичом или еще там кем-то не получалось, и я горжусь даже вот сейчас даже говорю, у меня немножко до да, ком к горлу подходит. Ну и правда я люблю свой город и люблю вас, горожане. Поэтому поздравляю всех с Новым Годом! Приходите на наши концерты следующий, 14 февраля, в МТК Строитель. Все, спасибо, до свидания. Спасибо. Спасибо, удачи. И еще в театру Спартак еще 30 с лишним лет, чтобы он продолжал радовать и горожан, и других жителей других городов своим искусством. Спасибо. Спасибо. Так, ну и проводить нашего гостя, я хочу попросить режиссера поставить номер из новогодней программы, который как раз театр Спартак показал для наших телезрителей. И у вас А когда наступит утро новогоднее, да Наконец все смс прилетят. Люди станут и счастливее и свободнее, потому что много выпьют и съедят, станет жертвою бенгальских чья-то елочка. Пуховик прожжет китайский фейерверк. Кто-то вспомнит, как одетым был с иголочки, А теперь потертый низкий рваный век. Сегодня на вечер новогодний на мы, так и не стойте в стороне, будьте словно соколы стройными, высокими, как будтоный на коне. Аленушек Наташек, да скрестинами, я отправлю хоть сейчас на высший суд, если не пройдут походкой лошадиною, если гривою вот так не потрясут, ну и парни не останутся забытыми, заморожу, как пельмени всех ребят. Если не легнут товарищи копытами, Если не заржут, как тройка же Собрались сегодня на вечер новогодний мы, Так и не стойте в стороне. Будьте словно соколы, стройными, высокими, Как будённый на коне Ну и в заключении программы хочется подвести небольшие итоги прошедших праздников. Но первое, по нашему городу, я думаю, получился новогодний, вообще все новогодние празднества получились, но ну и особенно новогодний городок у КСК. Действительно, он очень часто, с тех пор, как елка стала ставиться не на площади, а у КСК он вызывал нарекания, но, по-моему, в этом году все участники, все, кто работал над этим, все, кто сочинял, каким, каким он будет, проявили все свое мастерство, и городок на самом деле получился. Получились горки, получились фигуры, получился праздник. Это здорово. Что запомнилось из, или вспомнилось из случившегося в мире? ну, наверное, от этого не уйти. Это вчерашний 11 января марш республиканский марш Парижа, на который откликнулся весь мир, который встал на защиту свобод, человечества и демократии. Единственное, что хочется сказать, те же лидеры, которые шли в первых рядах они почему-то не заметили марш 1 января, который проходил в Киеве, который, не напоминал, а являлся явно нацистским марш, посвященный Дню рождения Бандеры, с именем которого устраивались расстрелы мирных жителей, Волынская резня, Бабий Яр. И вот небольшое расстояние между двумя этими маршами показывает, как легко от благих намеренных идей соскочить совсем в другой, сесть совсем в другой поезд и начать творить что-то совсем непотребное. Надеюсь, что нашей стране это не грозит, потому что та память, которую оставил после себя нацизм, фашизм, она настолько впиталась во всех нас, что я думаю, что ну, мы не допустим того, чтобы вот такие марши были на нашей земле. Ну а в заключение еще раз разрешите поздравить вас с праздником, сказать, что телеканал ЭХТВ 24, ЭХТВ Новуральск всегда будут с вами. Те программы, которые вам понравились и на которые вы реагировали своими звонками и письмами, они всегда будут с вами. Я надеюсь, что появятся новые интересные проекты. Оставайтесь с нами, смотрите нас, слушайте нас, общайтесь с нами в интернете. Ну и по традиции в заключении я хочу попросить режиссера поставить песню, которая, надеюсь, станет гимном нашего канала. Это песня, которая также звучала, посвящена нашему каналу Эхо ТВ и которая звучала в нашей новогодней программе. Всего вам доброго, с наступившим Новым годом и до новых встреч! Вокруг море огней Город, встречая праздник Верит в приход радостных дней Ярких, красивых, разных Даже метель, что за окном Стать не должна помехой Будет тепло в доме твоем С телеканалом «Эхо» Городские вести Эхо Шлет вам привет Значит мы снова Вместе Ну а когда Некого ждать Может такое Статься Мы к вам придем В гости опять Чтобы в любви Признаться И прозвучит Трелью звонок Наполняя смеха Помни, что ты Не одинок С телеканалом Эхо Над на экране Яркий сюжет и Уже так недалек в воздухе привкус счастья Снова зайдут на огонек Дима Хабар и Настя Будет с тобой зритель дружить, в этом залог успеха Легче мечтать, верить и жить с телеканалом Эхо на экране яркий сюжет и городские вести. Эхо ТВ шлет вам привет, значит мы снова вместе. Ну а когда некого ждать, может такое статься? Мы к придем в гости опять, чтобы в любви признаться. Помни, что ты не одинок С телеканалом эхо Легче мечтать, верить и жить С телеканалом эхо